Здравствуйте! В этом уроке создадим верхнюю часть оформления сайта для начинающих пользователей Linux. Создайте новый проект и залейте фон градиентом. Создайте новый слой. Для упрощения рисования кнопок создадим направляющие. Для этого подведите указатель к линейке и, удерживая нажатой левую кнопку мыши, передвиньте ее сверху вниз или слева направо. Создайте кнопку при помощи прямоугольного выделения. Перетащите выделение вправо и залейте его тем же цветом. Создайте небольшое выделение внутри кнопки и залейте его белым цветом. Задайте уровень непрозрачности слоя в 20. Снимите выделение и добавьте надписи для кнопок при помощи инструмента «Текст».
На этом урок завершен. Спасибо за внимание.